Слухаю вас. Кого слухаете? Можно я сейчас, давай. пока мы до воды не дойдем, давай. просто то, что давай, первое, давай, вот тут. Я буквально сегодня за пять минут три фуры по улице Куйбышева, по центральной пропустил. Дороги не посыпаны, дорожки не посыпаны. Учебный процесс начался, дети ходят в школу. Фуры ездят перегруженные, загруженные. Дорога в беспорядочном этом. Состояние. Да, И дорожки тоже. Себе, сколько людей сейчас падает, сколько, сейчас, насколько травмоопасна ситуация? Мы просили на перекрестке, на Т-образном, возле э, стадиона всегда стоял знак грузовому транспорту. Въезд запрещен на улицу Куйбышева. Есть поворот на Ломоносова, есть объездная почкалова. Три Пуйбышева месяца, ни да. знаков. Э, вы плотно общаетесь с инвесторами. Есть объезд через завод, есть через э, въезд через улицу Ленина, через коттеджи, через это. Этот. Вы плотнее общаетесь с ними. Э, вообще не общаемся, потому что думаешь, у нас нет, нет с ними нет, взаимопонимания, мы с ними, поэтому мы с ними, мы с ними мы вообще будем. не общаемся. Мы на разных полюсах. Вот. А вы, э, ну не, не вы лично, а вообще за три месяца я не вижу никакого этого. понимаете, и сейчас. Когда вот так вот все к снегом присыпает, лед на улицах ни дороги не посыпаны, и вот этот транспорт, который не сегодня, не завтра откажет, там посмотрите по две стороны куча людей, там Само это, там не магазины, такие фуры хотят по Ломоносово, хотят мимо школы ездить. Я лично наверное, так у нас дороги нет. Мало того, что сейчас дети, а потом у нас и дороги там не будет. Дорогу никто не делает годами. Летом, когда нагреется асфальт, там и так уже у нас шифер такой, что проехать невозможно. Но на забірком. вот це я не знаю, це не просьба, і тому вам вже напаминання. Ну, ну Давайте нагадаємо про нашу вимогу, яку ми приносили міському голові 20 серпня, і там чітко по пунктам були розкладені всі вимоги від територіальної громади мікрорайону Ковальський. І чітко вказано було, що. До звітних конференцій, які в нас в грудні проводяться завжди щорічно. В ну, цьому році не проводила зв'язку з військовим станом. Встановить знаки, які обмежують рух ваговозів, де вулиця Володимирська і Ломоносова, щоб через спальний район фури не їздили. Цього не зроблю. Це раз. По-друге, чого люди сьогодні тут у вас, сьомим пунктом, ви. Чітко вказано, люди просять припинити будь-які спекуляції з водозабезпеченням мікрорайону Ковальський. Єдине, що на мікрорайоні залишилося доброго і гарного, це вода. Завжди чиста і смачна. Люди п'ють її з-під крана. Все одно сюди наша влада добралася. Розумієте? Ви вже збільшили ціну на 39 гривень за куб. Лісова отримує, ну не лісова, а наш міський водоканал отримує куб води від Ігнатіва 8,96 без НДС, НДС це 10,75. Зараз у них водопостачання стоїть 20-53. Ну, вибачте, майже на 100% збільшена ціна води від того, за скільки береться ця вода. Купляється, да? І нам будуть розказувати, що покупна вода дорога. Ну, люди ж теж рахувати. Так, як І якість води вчора переключили, вони тестують начебто якісь насоси. По-перше, якщо це робити, потрібно попередити громаду. Щоб люди знали, задля чого вони тестуються, на який час вони будуть тестуватися і що буде далі. Цього не було зроблено. Вчора на мікрорайоні розпочалася паніка. І саме тому сьогодні делегати, ми вчора збиралися, активісти. Сьогодні делегати у вас не почуєте людей на сесії, ви знаєте, що мікрорайон активний. Ви побачите дуже багато людей. Тому що це вода, напевно, я не знаю, з рангу святого. Ви вже повітрям людей забрали, дивлячись будівництво. Тец, да? І у нас є гіркий досвід, з нами спілкуються представники з переяслав Хмельницького. Все-таки в них запустили ту злополучну тець, і ми прекрасно спостерігаємо, що там зараз відбувається. Переяславі подарили людям це оборудование для змірення загрізнення воздуха. Вчора одна із активісток Мар'яна Волошина ну, виложила ну, целую статтю. Зайдіть в Facebook, зайдете в Фейсбук. В Фейсбук. Подивите, Посмотрите, наскільки діоксиди азота. превышают это токсичные вещества, превышают, особенно в вечернее время, превышают гранично допустимой концентрации. Там очень большая статья, расписывается, им подарили оборудование, они измеряют, выкладывают графики. Статья называется «Люди нас травлять». Так у них вот. там леса. На ага. И у них 800 метров, по-моему, расстояние да не да? не не у них не 800 мы, ж, мы там были у них просто в э, но ну, там приватні будинки, а у нас в претекст стоит 9 повърхни поэтому вот тоже почитайте да, очень интересная таких. статья сделайте себе пометочку что хотел сказать по воде еще смотрите эта информация конечно ходит разная говорят тестируют насосы но у меня есть четкая и достоверная информация от первоисточника о том что Наталья Ивановна Лисовая заключила временный договор с КШЗ Она еще в конце года хотела уйти от обеспечения микрорайона КШЗ То есть кузнечный с заводских скважин А перевести на городские Подала она Игнатьева письмо Без всяких мотиваций, без, без ничего, не керуюсь ничем, ни на что не посылаясь С просьбой с 16 по 18 прекратить постачание воды на микрорайон со скважин завода, для того, чтобы она смогла переключить микрорайон на э, ту, тот резервный водогин, который застоявшийся, стоит вот там вот годами, с желтой водой. Реально желтая вода. Э, вчера целый день мы, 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 мы потребляем воду из-под крана, мы воду в Вилтеке не берем. Потому что мы знаем, насколько чиста вода в Вилтеке от людей, которые там работают. Там тоже фильтра не чистятся, микроорганизмы образовываются, это тоже нехорошо. Поэтому самая чистая вода, это артезианская вода из-под крана. Мы ее ну, не фильтруем, и мы так и... Ну то, что ну, там было, там то, что, со вчерашнего дня у нас пошло, не выпить воды, не постирать, не помыться нормально, ну вы мне, конечно, извините. По 39 гривен куб, его ну, такую, да, и вот такое. И дайте, да, пожалуйста, понятно, нам объяснить. Люди и люди уже смотрите. Думали, мовчички, значит, развиты, лесовая, да, лесовая. Конечно, э, да. просит Игнатьева. Э, это уже как бы вопрос решенный. Э, 500 кубов три раза в месяц на в течение суток подавать на микрорайон для того, чтобы она могла вот этот водогин, который идет сюда резервный через этот обслуживать. Если Наталья Ивановна в курсе, почему вы не в курсе, почему вы об этом не говорите, не доводите до, до, все с, все до, до, до людей все все данную информацию? Хотите сказать, она сама от себя нет, делает нет. вот эти все вещи? Вот. Так как, какое основание? Поднять, да. поднять тариф, посмеяться вот. над нами, 41-39, <свят> розовый так мы тут вам все решили. Но надо было до 120 поднять, типа, уменьшить а до, до 40, 40, 40, до 60. Вот. Ни громадских слухов, ничего. Сейчас с умным лицом это все пишет. Это И просто издевательство. Да, Чего вы трогаете Сколько на приходите? подняли, поддержите жена, Хорошо, вот устроите рядом. Это, это, это по вещей издевает. Да, это можно, так да, мы уже по одному, к вам ходим по одному. В десяти вот, а в двадцати вот. Пишем, пишем, пишем вам письма. Бесполезно, Можно Александр. мне сейчас сказать? А, скажите. скажите. Ну, во-первых, Александр Николаевич, вот, замминистского головы, он больше знает по этому вопросу. Это первое. Второе, вы обращались к Лисовой вот сейчас? Да. Ні, у лісової посредственне руководство вашему лице. Міський голова вчора в 21.00 в телефонній розмові сказав, що стосовно водозабезпечення мікрорайону Ковальський йому нічого не відомо. І що там робить лісова, він не знає, зараз він зателефонує, дізнається. Розумієте? У нас у нас анархії у вас спілкування більше закінчило. Ні, ну, він, він, да, він сказав, що його сьогодні не буде на превелика. Він його не буде ніколи, бо він ховається від людей. Олександр Світлана Олександр дуже, дуже ну, Володимировна він, він, він зараз знаходиться. Яка разниця сам саме? В чому вся проблема? Ви розумієте? Ми приходили на сесію, і на комісії люди були, і нас сама лісова, і міський голова запевнив. Що ми будемо получати воду з заводу, ваш мікрорайон так. ніхто не буде нічого переключати. Тому, да, да, все. Це все. все, правильно? Да. На яким умовах переключили? Як надовго? Оті пісма зіндаків, то що у нас на мікрорайоні працюють Бо, люди нет, на заводі, які ще Що робиться? Хтось може і повісти. Тепер, тепер смотрите, що знаю я, Олександр Николаевич, мене поправить, якщо я что-то не прав, і доповнює. Наскільки ви самі только що услышали, що сказав, що договору нема? Он времени почему? на один месяц, на Да, почему? Потому что Игнатьев на цене, ну, насколько мне известно, Игнатьев на цене 10.75 не останавливается. Э, лесовая дала ему запрос, прошу дать цену, ориентировочную цену или постоянную цену на 2019 год. Ответа не последовало. Если завтра, утрированно я говорю, я не говорю, что да, если завтра Игнатьев говорит, что вода не по 1075, а там по 12 или по 15 или по 15... Подожди, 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 послушайте, подожди, вы да послушайте, да вы, что вы тогда пришли сюда? подожди, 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 я услышал вас.

з літа, здається, щось там, чи серпень, чи вересень, да? до того часу Лісова отримувала воду по чому? По 6 з копійками, я не пам'ятаю, а нам відпускала майже по 15 гривень, 14 з копійками, водозабезпечення. А даже по депутатському запросу знаю. Я подала на перерос, Якщо там неправильно, вона ж давно там не працювала. Ну, Світлана там, ну що ви. Давайте <воно я> не, <робити>. Давай, не будемо буде построїти а. А. А, а, а я ж вона працює, коли фракція замер і розвиток на 2 гривні зменшила. А що ж вона працює далі? А, а, а ну там же не розщо неправильні. Не не ну знайшли. Ну а, шо, не не от бач, а якщо я знайду, ні, то вона не буде не працювати. А я не так? Не прав. Чого? Їй порекомендовали. Отеці, яких убрать. І ти знаєш, які імені, таку статтю заходу. Я не знаю. Я знаю, що тоді, як піднімали ціну, я на 24 порахував. І ніхто не знаєш, ні на копійку. Ну, блядь, Дальше, сколько мы будем на, ку, на Кировской воде? Вот мы хотим <постит> <висит> знать. Вот, и и висит? Нет. Висит? Нет. А еще такой Вот вопрос, смотрите. Вот и все. Вот и все. Вот и а Вот и А Вот все. Вот и Вот и все. по и все. Вот все. Вот все. Вот все. и Вот и и и и Суда, да в в а что на меня? а я что-то не Кто да, такой нет, вообще? Я тебе не даю. что это такое? Ну да, он, не не в. В. он, он не житель не вообще так мака. Ну какого хрена он в таких вещах участвует? Не это это частное предприятие. Нет. нет. Я Завод был без света. По полгода сидели без света на заводе. Вода была на микрорайоне. Не может завод в одноособном порядке разорвать договор или подачи. Или не требует рассказывать. Ты же прекрасно знаешь, когда он сказал, Я не буду подавать електроенергію по своїм опорам на ріжок. Знаєш, ну, лучше воно на ТЕС не подавала. Знає, а, а, це не знаю. Ну, по ну, я знаю, що на Кишезе була, просто так. там підстанція була, де ж вона. От казав, не буду ну, подавати. Це ну, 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 так, так, вообще таке, буду, не буду. А де наші власті? Ну. Які пали. Давайте перейдем на воду. Давайте перейдем на воду. Александр Николаевич, можешь объяснить? Да. Все. Давайте поговорили, пообсуждали. Теперь Александр Николаевич скажет по воде. Смотрите, давайте мы все-таки акцентируемся. Задал Рома нормальный вопрос. Если, Больше, да. э, э, Сан Саич, я же попросил слова у вас, если э, на сегодняшний день есть э, момент там, установка насоса или что там, там, ну хрен его знает, потому что у людей это волнует, э, вопрос стоял э, просто и нормально. Когда закончатся эти работы, испытания или ну, что это, чтобы они спокойно пошли и, и, и пришли на микрорайон, сказали, ребят, все, завтра у нас уже будет наша а -а -а. вода кузнечная. Нормально. И, и, ты готов сказать? Закончится завтра и для, и того, и для и того, чтобы испытывать резервный насос. В случае, все бывает в нашей жизни. Вон у меня и электричество выключается на централке, и воды не было в двух домах, и минус 5 градусов мороз был. Вот, чтобы э, наш резервный водопровод, как он был по э, самому проекту, существовал. Сейчас еще один установлен насос, все бывает. Один насос сгорел, другой... Но, когда в девятиэтажке нельзя будет смыть канализацию и не будет воды. Тогда будет другая ситуация. Что касаемо сегодня еще делаются замеры, там стоят манометры, давление, чтобы в каком режиме будет работать эти два насоса и один и второй. Завтра эти испытания заканчиваются. Но правильно вы задаете вопрос. Договор продлен на месяц. Тариф на данный момент От э, Дмитрия Ярославовича 10,75 его не устраивает То что забит У нас И перед формированием тарифа Было направлено э, коммунальным предприятиям Запрос Просим пожалуйста на 19 год Сказать, как Сан Саныч говорит Какая цена будет С учетом электрического коллапса Который сейчас у нас существует Электричество сейчас у нас по, и идет э, тоже по другим ценам уже. А, смотрите. А я... я так думаю, что давление на больную мозгуль по этой цене и все, чтобы прийти а... отписаться, чтобы тот сказал, что тут сказал, цена будет да. вот Аналитических да. вопросов поводим. Анализ тоже провели. У нас не самая дорогая вода. Если нужно аналитик, а самая, а самая дешевая. А где дороже? Еще есть три э, Берген, города, где, -то. где тоже а дорогая вода. Из-за а а из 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 чего у нас дорогая вода? Да. Из-за того, что у нас скважины и подъем двойной получается. Города депрессивные там где, там, там, как, где а, например, Днепропетровск, Запорожье. Не там не идут фильтра не и не не из Днепра берется вода. У, нас у вода. у нас получается Это 17 скважин, сейчас 16. Все на электричестве. Для того, чтобы поднять Потом в резервуары эта вода обратно подается Из резервуаров обратно насосами с электричеством Тоже обратно эта вода дальше подается в сеть Кроме этого еще подкачивающие насосы стоят по городу Ну пока эта вода, вода попадет это... от КШЗ до водоканала Она в два раза дороже становится Ну объясните, вода. пожалуйста да. Запорожье стоит система фильтрации и обслуживания О, да, персонала ага. И перекачки. А у нас нет ни системы фильтрации и персонал обслуживания, у только тогда, когда происходит и поломка и насос. Аварийный Конечно. И, вот смотрите, и получается, у них вода и дешевле, и чем и у нас. На Бердянка Да. И идет, вода да. Но идет транспортировка. 200 километров. Для Но того, чтобы сэкономить нет. на всех насосах, на всех этих частотные преобразователи. Если нужна экономический доклад

Чував, наскільки він хоче підняти ще це. Да. Ви зверніть увагу, ми ж уже скільки спостерігаємо за цією епопеєю по воді у нас на мікрорайоні. Як нас хочуть відключити від заводу Кишезе, бо вони хочуть уйти від покупної води. Ігнатів піднімає на гривню, на 30 копійок, на 50 копійок. От то, що було, от я моніторила. Поміло, у нас піднімають да. одразу на 7, на 8, на 10. Зараз опять. Ігнатів підняв, у нього було. Ще ще, ну, з НДС, що то 9 гривень. Він зробив 10, ну, хай 11, так? Да? У нас було 14 з копійками, тепер ми маємо 20 з чим то. Yeah. Наскільки yeah. в нас підняли? І що ви нам розказуєте? Та розгона Ігнатіву для того, щоб, навіть, якщо він хоче поміняти ціну на ті 20-30 чи на гривню, у нього ще ого-го, ого, yeah. yeah. у нього зараз ви берете 10,75, а людям віддаєте 20,53. Майже 100% накрутка. Про а. что вы говорите? Сколько вы людей за дурни держать? державе? Если он поднимет на 30 копеек, то сколько нам это обойдет? Это рубль 50. Сколько вам надо поднимется? Первый раз лета там какой-то период был поднята цена на воду покупная, да? Игнатьев поднял там с мая, с июня. Я тоже не знаю. Может с января, неважно. В этот период вам поднимали цену? Вам, нам?

и он платит, и он платит. Но мы у нас все, от папы пенсия не такая, И родители и, мои платили, так да точно будем говорить. Вас, родители, вы можете, понимаете? Родители, вы можете понимаете? Вы Поэтому смотрите, поэтому, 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 нет, я не о том хочу сказать, что у нас дешевая. Я в коем случае не говорю, я говорю о том, что любая цена, любая цифра, она может провериться. провериться вами. Да. Сан -саны. люди тут зараз не за цену. Да, Веробить мы цену прокуртуем. Нас интересует кузнечная да, вода. Например, да. завтра и все. Смотрите, 1 да, да, да. февраля да. Ну, моделируем ситуацию. Да, да, да. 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 Поднимается да. на рубль кузнечная вода. Мы что, уходим от покупной воды? Кто может ответить? Ну вот завтра будет 11.75. А? а у нас что, да. на час на підприємство у нас чи немає? Ми пока не получили еще ніякого письма о том, что Ігнатів на какую-то сцену согласился. Я прошу змоделювати ситуацію. Я Як еще... ви будете себе вести, чиновники? Виконком в разі, якщо Ігнатів підніме ціну на 1 гривню, 11.75 з 1 лютого. Ваше рішення, виконкому, ви встановлюєте тариф, ви приймаєте рішення. Вам 20.53 буде мало? Будь ласка, ви можете на сьогодні сказати? Що буде? Я можу сказати, це економічний відділ, який я повинен просмотрити. Звісно. Ви знімаєте на нами і все. Ні, подождіть, подождіть, подождіть. Зараз, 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 дівчинки, послушайте <постив> мене. Послушайте, давайте мы сейчас попробуем быть последовательными И не забегать наперед, потому что сейчас мы живем в такое время, что, к сожалению, нельзя там загадывать, что оно будет через месяц, через мы два хотим, так, я... Да подождите, ну, сказано и... было, сейчас я заканчиваю, я ну, сейчас и скажу меня. и уйду Все, чтобы вас не раздражать На... не расстраиваться. Э... Почему? Вы что думаете, что я за вас не переживаю абсолютно так же, как и вы? Хорошо, замечательно. Я знаю, что вы умеете шутить. Но давайте так, первое. То, что мы сегодня услышали с вами, что завтра, по словам заместителя городского головы, заканчивается испытание. Я, например, здесь единственное, что согласен и со Светланой, и с жителями, что если проводилось бы такое испытание, нужно было бы сообщить. Сообщить можно было бы, но, но подождите, ну хотя бы чтобы депутаты знали эту скучнень. Второй момент нас много, я сейчас Рома сидит рядом как член комиссии по жилью он может подтвердить, потому что нас волновало всех депутатов, я сейчас как депутат просто говорю. А сможет ли вот этот резервный водовод в случае, случае там вообще катастрофы какой-то? обеспечить водой многоэтажки дойдет ли вода до девятого этажа потому что я помню когда мы стояли на крыльце и говорили ко мне подошла женщина говорит сынок а да у меня сейчас хорошая вода на девятом этаже если вы пустите а вода ко мне если не дойдет что ты можешь дать гарантии что ко мне вода дойдет не могу мы спрашивали на комиссии у лесовой у тебя есть гарантия, что если мы пускаем этот э, резервный водопровод, что вода будет э, доходить до девятого этажа. Это Но надо я проводить я испытания. Я да, я подожди. я. да подождите. Хорошо. Сейчас, по словам Александра Николаевича и специалиста весовой, манометры смотрят они там и разбор воды на кузне. В, в час пик, то есть когда люди э, готовят обед, и там э, вечером как, сколько потребляет воды. И что э, будет с давлением? Для нас сейчас вот практически то, что вода достает до девятых э, этажей, в самых крайних точках, это э, вопрос номер один. Для вас первое. Значит, 18 числа давайте мы потерпим, закончим эту э, трахомудию. Второе. Игнатьев, я скажу так, это коммуникабельный человек. И многие вопросы, когда решались по повышению цены и так далее, он обычно, э, Игорь Викторович, приглашает и э, приглашает специалистов, они сидят за круглым столом, вот так как вы говорите, и решают. Но во всех случаях он говорит, я лично решение не принимаю. Есть, э, э, как он там называется, совет, э, мне, э, ну я, я в ту структуру не лезу никогда там и не это. Что э, э, скажет общее э, решение правления? Говорит, но вы э, обращайтесь, пишите письма, ваши предложения, товарищ Лисова и вот это. И я вам повторяю, что эти вопросы решаются. Позиция области. Вы прекрасно знаете и слышали. Если нам говорят, а если у вас есть в городе резервный водопровод, а что вы покупаете воду? А мы говорим, а потому что это у нас резервный. Потому что мы с депутатами решили, что это резервный водопровод. Так как это так. Вы плохо считаете, вы не умеете, что вы должны принять. слышите? Это, Андрей, ты не знаешь. Да подождите, я... то, что вы меня окрестили брехуном, я никогда не вру, то тут все знают. О, это, конечно. Да, потому что мне терять нечего, родная. Конечно. Мне терять нечего. Кроме собственного. Да. Кроме собственного, да. да. Я очень больной человек, чтобы вы знали. А мы с а вами так Вот и замечательно. И поэтому я вам еще раз говорю, послушайте, я не имею права обманывать. Не имею права. И я вам говорю да, то, что жить. есть. То, что есть на самом деле. И так не легче жить. И вам, надеюсь, тоже. Да. Поэтому давайте мы так, остановимся да. на этом. Э, э, на этом моменте остановимся просто. Э, сейчас. 18 числа часа заканчиваем. Пусть она нам расскажет. На комиссии по життезабеспечению, которая в 10 часов да. будет. Да, сейчас. Пусть э, расскажет, что у нее показали ее исследования, э, потому что если в, э, в городе, не дай бог, повторяю, что-то может случиться, то у нас во всяком случае пусть им будет с водой. А. Вот давай. и все. Скажите пожалуйста, потреб? Потреб? Нет, это Скажите, пожалуйста. А как резервный подписчик. Скажите, пожалуйста, как они могут испытания, если изначально у них должны были быть расчеты гидравлических Конечно, испытаний? Да можем проекты. Распред... Ну так зачем тогда проводить испытания, если у них Еще есть документ раз говорю, Запасной насос для того, чтобы все бывает. Сгорел насос, подачи воды на кузню. Я понимаю, а ну вот все согласно проекту, а теперь, документация да, хочу сказать. Это Вчера был ОТС, потому что как запустил. Вчера была у нас, селекторная у нас подача, нарада. Не да, резервные, да, все да, вот такие да. насосы и все. Давайте да. говорить правду, да, если правду. Да, если да. Правду, Бо, сейчас вы подождите, вы помолчите, вы подойдите А да? потом будет а <можешь> да, это ТЭС, да это все ТЭС. Ну, Поэтому а, да. пошла вся коллективная. Александр Александрович, не, не да. надо, давай мы с вами. Да что ты ну скажешь? <сас> да по воде, водопровод мы когда построили резервный? Да не надо, мы готовы. Что вы разломаете? Что так а что вы сейчас?